Всем здравствуйте, с вами в очередной раз ваш любимый и неповторимый Храпелкин. У меня для вас плохие новости. Вчера, когда я исследовал космос, я заболел. Мне пиздец плохо. Сейчас Земля полностью уязвима. И мой ебанутый брат уже готовится пустить в бой свои спермодроны и кончинаторы. Это полнейший пиздец, сейчас он нахуярился и ебашит соседние вселенные. Но вы не волнуйтесь, Земля все-таки не так уж и уязвима. Я наложил на нее барьер, он вас временно прикроет. Ну а мне нужны деньги на лекарства. Кто хочет, скидывайте по ссылке в описании. На этом все, прощайте.